привет, ребята. И сегодня вот я иду домой, Якутск. Сейчас мы едем в Красноярск. Уже Красноярск На компании самолет Россия. Сижу 11 с левой стороны, но и с правой, не знаю. Вот Красноярск. Здесь сперва Красноярск, потом Якутск. Это его посадка. Ну ладно, пока поставил паузу, давай слишком долго это смотреть надо. Мы почти близко на посадке в Красноярске. Дорога машин. Это, наверное, тоже долго смотреть надо. Ребята, это ваша жизнь. А я. Желтые деревья. Весной они вообще сдохли. Ну и вообще осенью, что я? Осенью сдохли. Стали желтые. Сейчас будем на посадке. Ага, Красноярск. Ну что, братуха, ё-моё! Видите, вот он! Пустыня, нету город. Целый город, что так жестко едут машины? Ё-моё! Прямо мусор полетел. О! Маленькие машины, мы сами большие. Вот наш чё? Куда исчез? Что-то черное, это самолет отражается. О! На посадку сейчас. О! Мяу! Мяу! Где дорога посадка? А вот она, один. О! Не понимаю. Бери! Ребята, держитесь! Помогите! Вытащи что-то! О, где-то! Что? Ребята, самолет! О! Вот это жесть! Да тут много СМ, не понял. Один из 7 там стоит зеленый, так делая, камера не видит. Наверное, уже далеко остался. Да у меня уже руки устали. Что? Не понял? Снег идет, что ли? Попил водички. Наконец-то. Красноярск, потом Якутск. Да? Не понял? Снежный дождь? Да тут снег капает. Меня зовут Чити, всем пока.
пока. Видишь, здесь 2024